Смотрите, какой интересный способ придумали. Я не знаю, что это такое. Это бумага или что это такое. Да, какая-то, ну, не промокающая. Видите, как они придумали, что пробили дырочки, да, и вот посадили цветы. Это для того, чтобы трава не заглушала эти цветы. Хорошо придумано. Сделали специальные дырочки, и вот видите, как классно. И зато трава не пробивается, и красиво, и аккуратно. Да, супер. Там какие у нас цветочки. Да, сейчас, подожди. Сейчас, моя хорошая, сейчас, секундочку. Угу. Такие красивые. Вот, мы здесь покажем вам. Здесь, конечно, не сделано так, но здесь очень много цветов, которые высаживают постоянно. Их меняют постоянно. Видите, как красиво сделано. Классно. Я хочу вам пожелать сегодня благословений Божьих. Пусть Господь изольет на вас благословение до избытка, ибо Он милующий Бог, Он всемогущий, Он любящий, и Он любит всех нас. Но нам нужно принять решение, идти за этим миром или же идти за Господом, потому что надвигаются тяжелые дни, и Господь говорит каждому сердцу: придите ко мне, все труждающие и обремененные, и я успокою вас, потому что иго мое легкое, и бремя мое не тяжелое. Господь говорит: обратитесь к Нему, потому что Он милующий, и Он поможет вам. Я знаю, что каждый из вас сейчас проходит какие-то трудности, какие-то проблемы. Каждый из вас. Но Бог зовет вас. Он стучит у двери каждого сердца и говорит: и если ты откроешь мне двери своего сердца, я войду и буду жить там, в твоем сердце, я буду твоим Богом. О, Господь, спасибо Тебе. Аллилуйя. Потому что Слово Божье говорит: все, стою у двери и стучу. И если ты откроешь, я войду и буду вечерять. Я буду жить в твоем сердце, потому что я твой Бог. Я твой Бог. И нету другого, как Господь. Нету другого такого, как Он. Нету. Он великий, Он всемогущий, Он царь. Он достоин славы и хвалы. Он достоин чести и поклонения. Он достоин, чтобы мы славили Его святое имя, чтобы мы поклонялись Ему, чтобы мы светили Его, потому что Он святой, святой, святой Бог. Слава, слава и хвала. Аллилуйя. Благословляю вас, мои драгоценные. Аллилуйя. С Господом.